Подписчики, всем привет! Сегодня вы у меня на работе в гостях, и сейчас я покажу, чем мы будем заниматься. Подписывайтесь, ставьте лайки, если что, обращайтесь. Так, первое, нужно дособирать тумбу, потом повесить люстру, вот сюда повесим. И что-то придумать с забором. Вот ветер дует и шатается.
Так, ребятки, вот что получилось. Тумбочка. Такая вот. Люстра. И вот здесь теперь вот не шатается.